Терминатор. В 1984 на экраны вышел небольшой по бюджету, но гениальный по идее триллер, который изменил взгляд на роботов в кино. Арнольд Шварценеггер сыграл роль хромированного убийцы, прибывшего из будущего, чтобы ликвидировать Сару Коннор, будущую мать лидера сопротивления человечества. На защиту Сары встает Кайл Рис, солдат из того же будущего, который окажется отцом ее сына Джона. Именно в этом фильме Терминатор получил узнаваемый облик эндоскелета и неутомимую целеустремленность в погоне за Сарой как залогом судьбы человечества. Кроме того, он задает интригующий вопрос и страшную гипотезу: сможет ли человечество выжить в мире, где его собственные технологии и творения обернулись против него. Интересно, что Арнольд изначально рассчитывал на роль Кайла Риза, но Кэмерон отказал ему, считая, что Риз должен выглядеть как обыкновенный человек, а не накачанный атлет. И это оказалось довольно правильным решением. Забавный факт: легендарная фраза в полицейском участке, одна из самых известных в истории кино, чуть не была изменена, потому что Шварценеггеру не нравилось, как она произносится. Он раз за разом предлагал сказать ее полностью «I will be back», но Кэмерон настоял именно на оригинальном варианте. «Терминатор 2. Судный день». В 1991 году Кэмерон вернулся с продолжением, которое стало одним из самых успешных и впечатляющих боевиков в истории кино. В этой части Т-800 становится союзником и защищает молодого Джона и его мать Сару от нового врага Т-1000, терминатора из жидкого металла, который может принимать любую форму. Фильм поразил зрителей своими визуальными эффектами, за которые получил Оскар и сделал образ терминатора культовым. Т-1000 был первым персонажем фильма, полностью созданным с помощью CGI. Для создания эффектов жидкого металла было использовано специальное программное обеспечение Elias от компании Industrial Light and Magic. Для того, чтобы Т-1000 двигался естественно как человек, Роберт Патрик носил специальный костюм с датчиками и разметкой. Его движения переносились на CGI-модель, а затем с помощью ротоскопирования объединялись с настоящими съемками. Hasta la vista, baby. «Терминатор 3. Восстание машин». Действие фильма разворачивается в 2004 году. Джон Коннор скрывается от общества, страдая травмой, полагая, что предотвратил судный день. Но Скайнет не дремлет и посылает нового Терминатора Т-Икс убить Джона и его будущую супругу Кейт Брюстер. Т-Икс — это современный гибрид металла и технологий, который может контролировать другие машины. Джону и Кейт приходит на помощь еще один Т-800, который сообщает, что судный день неотвратим, а их миссия — выжить и возглавить сопротивление. Это третий фильм серии и последний, в котором Шварценеггер исполнил роль Т-800, естественно, до его возвращения в «Терминатор Генезис». На самом деле, Арнольд не хотел сниматься в еще одном сиквеле без Джеймса Кэмерона, а сам Кэмерон не был заинтересован в создании еще одного фильма о Терминаторе, считая, что закончил свою историю в «Терминатор 2». Он посоветовал Шварценеггеру брать роль в том случае, если ему заплатят большие деньги, и вообще не париться о качестве сценария и том, кто станет режиссером. Шварценеггер послушал совета Кэмерона, затребовав огромный гонорар, и, к его удивлению, студия согласилась на рекордную сумму в $30 миллионов. «Терминатор. Хроники Сары Коннор» — это единственный сериал во всей франшизе, который продолжает сюжет фильма «Терминатор 2», не учитывая возможность существования других фильмов. В главных ролях Лена Хиди, Сара Коннор, Томас Деккер, Джон Коннор и Саммер Глау, Кэмерон. Женская версия Т-800, посланная для их защиты. Сара и Джон пытаются предотвратить создание Скайнет, в то время как им угрожают разные терминаторы и другие противники. В сериале появляются новые персонажи, такие как брат Кайла и Кэтрин Уивер, Т-1001, руководительница технологической компании. Короче говоря, Скайнет решил не сдаваться и создать себя сам. Примечательно, что в сериале ввели новое название для терминаторов «Металл», которым пользовались бойцы человеческого сопротивления для обозначения машин. Позже этот термин стал использоваться и в фильмах. «Терминатор. Да придет спаситель». Франшиза решила освоить новую идею — приквел, действие которого происходит в постапокалиптическом будущем. В центре фильма Джон Коннор в исполнении Кристиана Бейла, лидер сопротивления, который пытается найти и спасти молодого Кайла Риза от плена Скайнет. Он также встречает загадочного Маркуса Райта, который оказывается гибридом человека и терминатора, созданным Скайнет в качестве агента внедрения. «Терминатор. Да придет спаситель» задумывался как первый фильм новой трилогии, в которой должна была быть рассказана история постапокалиптической войны между людьми и машинами и происхождение модели Т-800. Однако фильм столкнулся с множеством проблем на этапе производства, получил смешанные отзывы и не оправдал ожиданий в прокате. В итоге планы по созданию новых частей были заброшены, а права на франшизу проданы другой компании. И здесь мы переходим к «Терминатор Генезис». Новое начало и новая временная линия. Действие фильма открывается в 2029-м, когда Джон Коннор возглавляет последнюю атаку на Скайнет и посылает Кайла Риза в 1984 год, чтобы спасти Сару, которую играет Эмилия Кларк. Но Кайл оказывается в другой временной реальности, где Сара уже знает о своей судьбе и находится под опекой старого Т-800, которого она зовет Папс. Вместе они пытаются остановить Скайнет, превратившийся в программу вирус под названием Генезис, и, как следствие, предотвратить наступление
наступлении судного дня в 2017. В фильме были воссозданы несколько сцен из оригинального «Терминатора» с помощью двойников и CGI, чтобы актеры выглядели моложе. Например, прибытие Т-800 и Кайла Риза в 1984 год, или сцена, где Сара Коннор впервые встречает Кайла и звучит знаменитая фраза Кульминационный момент фильма, включающий погоню и драку на мосту «Золотые ворота», требовал большого количества практических эффектов и трюков. Создатели фильма, что логично, не могли снимать все это на настоящем мосту достопримечательности из-за проблем с безопасностью и движением транспорта. Поэтому им пришлось построить копию опорной башни высотой 67 метров и шириной 27. Она была построена на площадке в Новом Орлеане, где проходила большая часть съемок фильма. «Терминатор. Темные судьбы». Не считаясь существованием всех предыдущих перезагрузок и продолжений, этот фильм является прямым сиквелом «Судного дня». Действие разворачивается в 2020-м, когда Сара Коннор встречается с новым Терминатором РЭВ-9, который прибыл устранить Дэнни Рамос, будущего лидера сопротивления. Саре и Дэнни на помощь приходит Грейс, солдат с кибернетическими имплантами и постаревший Т-800, обосновавшийся в мире людей, у которого появились работа, совесть и семья. РЭВ-9 — новый вид Терминатора, способный разделяться на две независимые сущности — твердый эндоскелет и жидкий металл поверх него. Для его создания использовали сочетание практических и цифровых эффектов. Конечно же, они применили захват движений CGI, чтобы создать внешний вид из жидкого металла и усовершенствовать визуальные эффекты. Но также, что особенно примечательно, киноделы использовали искусственный интеллект и машинное обучение для создания некоторых движений РЭВ-9, таких как его перемещение, напоминающее насекомых, и похожие на щупальца атаки. Спасибо за то, что были со мной в этом путешествии по временным линиям. Давайте не будем останавливаться на достигнутом и продолжим разговор в комментариях ниже. Расскажите мне, какие сцены из «Терминаторов» вам запомнились больше всего, какие теории о будущем у вас есть и что вы ждете от этой легендарной франшизы дальше. Заботьтесь о себе и помните. Будущее не определено. Нет судьбы, кроме той, что мы сами творим.